Когда приходит сезон, тогда обычно становится очень много велосипедов ремонтных. Привозят свои байки ремонтировать в самый последний момент, почти в июле месяце. Хотя надо было это еще делать весной. Конечно же, весной привозите, а не когда уже сезон. Вот когда сезон, когда лето, все привозят и приходится очень долго ждать. Но мы-то не хотим с вами долго ждать, поэтому весной. Либо осенью. Сдаете нам, мы подготавливаем сразу их уже к новому сезону. В следующем году или зимой вы гоняете на свеженьком своем настроенном велосипеде.